Интересно, слышите, как шумит? Ветер такой добротный периодически поднимается. Прям ух. Во-во-во-во. Листики понеслись. Листики понеслись. Вот он, ветрило начался. Сене пофиг, Сеня гуляет. Да, Сеня? Он, как обычно, разговаривать ни с кем не хочет. У него улица, это все, это что-то. Уже все у нас поплетало почти. Сейчас вот этот ветрило последнее растрясет, и все. И будет у нас лысо. А тут еще что-то зеленое. Офигеть. Да, Сеня?